30 березня відбулася чергова сесія Лисичанської міської ради. До порядку денного було внесено 26 питань з трибуни сесійної зали. Міський голова Сергій Дунаєв доповів депутатам про результати своєї поїздки до Києва. Зокрема, щодо найближчого майбутнього спорткомплексу нафтовик лисичанського ЛРНУ та державної підтримки наших промислових гігантів склозаводу «Пролетарій» та «Линіку». пролетарії колеги, уважаємо руководителі, ми направляли вами две сессии назад, наверное, Министерство в и энергетики Украины, наверное, Анатольевича Бойко, чтобы посмотрел вопрос о том, чтобы все-таки можно было содержать наш оздоровительный комплекс, который принадлежит ВАТУ «Транснафта», и практически мы получили положительный ответ. И Национальная акционерная компания «Нафтарас Украины» завязала главу управления у «Уп «Лазорка» за обеспечение подачи функционирования и утримания оздоровительного комплекса второй. Поэтому у нас получим положительный ответ. Я практически сегодня поручил Владимиру Семеновичу Марченко, чтобы он связался с руководителем транснации и продолжили работу и содержание данного комплекса. Это по первому вопросу. Потом мы направляли, вы помните, обращение депутатского корпуса по ситуации, которая сложилась на предприятии в зал и э, предприятия ЛИД. Получен у нас ответ. Общался непосредственно с руководителем аппарата премьер-министра. Сделали получасовой доклад. Потом, помимо этого, уже дано распоряжение непосредственно премьер министра на аппарат кабинета министров. Это на Клюева, на Бойко, на Колесникова и председателя области администрации. На городской голове раз, разум, важно разглянуть и вызначить шляхи вырешения проблемных питаний, то уже до заходил, про результаты проинформировать. То что потребует вырешения, урядом, по подать изгодженные пропозиции. То есть даже сегодня пропозиции мы уже подали и буквально вот с руководителем завода Пролетария Сыщенко Надежды Ивановны были поданы документы по антидемпинговому расследованию для того, чтобы наше производство могли поддержать. Вот я хочу сделать практическое заявление, что наше правительство сегодня начинает и открывается, по крайней мере, к нашему производителю, чтобы поддержать его на всех уровнях, то есть Министерство экономики, регионального в том числе развития, ну и прежде всего поддержка производителя. То, что касается предприятия «Линик», то правительство в лице Юрия Анатольевича Бойко договорилось со всеми практически переработчиками. Вы знаете, что есть уровень цен, поднят он практически до 9,50, и есть маржа, там, где наши предприятия могут спокойно более-менее себя чувствовать и спокойно выполнять те обязательства, которые они взяли перед своими трудовыми коллективами. Це те, що стосується того прощення, яке ми з вами готували на Кабінет міністрів. З метою реалізації проєкту реконструкції державного підприємства Лисичанська ТЕЦ шляхом заміни потужностей згідно до угоди між НАК Нафтогаз України та Лисичанською міською радою розроблено детальний план заходів впровадження цього проєкту у життя. Основною, я вважаю, ми з вами вже підготовлювали. Ви знаєте, що ми практично. Посвящали этому время. У меня были встречи с руководителем ТЭЦ, со всеми работниками предприятия ТЭЦ, и мы рассказывали о том, что мы подготавливаем программу модернизации ТЭЦ для того, чтобы государство ушло от практически долговых обязательств на сумму 22 миллиона. Это те потери, которые несет государство по поставке газа на ТЭЦ. Есть программа, план захода, наши депутаты работали по этому плану захода, работала наша комиссия, выезжали мои заместители Шанин, Андрей Леонидович Земляная, выезжал Калашник, выезжала. работали юристы по этому плану захода, который непосредственно должен привести к финансированию модернизации ТЭС по 2011 году. Вот. Нам необходимо, я сейчас зачитаю, потому что впоследствии мне нужно будет его подписать, каждый пункт я проинформирую под, практически по датам, и э, данный план завтра же уезжает на Киев. Поэтому у нас есть как раз и представитель, у нас э, есть заказчик Лисичанский Теплосервис, коммунальное наше предприятие. Есть непосредственно предприятие, которое, вы знаете, очень тяжелое финансовое положение. Э, проходили уже, э, наверное, проходили суд с пенсионным фондом. Это Лисчанс спецстрой. Основным подрядчиком по данному плану мероприятий модернизации ТЭС будет Лисичанский спецстрой, что даст возможность выплатить заработную плату, пооплатить задолженность и более-менее нормально стабилизировать работу предприятия. Поэтому графики очень сжаты, нам придется поработать очень усердно. Нашим э, бюджетникам придется сделать практически в июле месяце и подготовить э, бюджетный запрос на 2012 год для того, чтобы Министерство финансов запланировало финансирование Лисичанської міської ради, а ми, звісно, на возвратній основі профінансували план міроприятів, який сьогодні насідає біля компанія Мерті нас України. Далі депутати розглянули виконання заходів соціально-економічного розвитку міста в 2010 році. З цього питання доповідав начальник управління економіки. в 2010 году город был вторым в области после города Учевска по объему реализованной продукции 14,5 миллиардов гривен или более 20% объема в области. Необходимо отметить, что 95,7% всей реализации в городе формируется за счет двух предприятий. Это реализуется продукция нефтепереработки и стекольного производства. Реализация продукции угольной промышленности сократилась в прошлом году до 1%. В 2009 году эта цифра составляла 1,2%. За 2010 год промышленные предприятиями города в целом получены убытки в сумме 254,8 миллионов гривен. В 2009 году убытки составляли 215,7 миллионов гривен. Прибыльно сработали только 24% предприятий, и была получена прибыль в сумме 26,3 миллиона гривен. Процент убыточных предприятий за прошлый год увеличился с 71,4% до 75,9%. В 2010 году убыточно сработали 100% добывающих предприятий города убытки составили 57,7 миллиона гривен. Предприятие пищевой промышленности убытки 21,6 миллиона гривен. Предприятие электроэнергетики, газа и водоснабжения, убытки 87,2 миллиона гривен. Прибыль в сумме 19,2 миллиона гривен была получена предприятиями нефтепереработки. В 2009 году для сравнения это при, при, размер прибыли составил 256,9 миллиона гривен. Средняя заработная плата в 2010 году в городе составила 2327 гривен, что на 56 гривен выше средней заработной платы по области. За, город, за год заработная плата в городе возросла на 441 гривен. Задолженность по заработной плате на 1 января 2011 года составила 16,5 миллионов гривен и увеличилась по сравнению с началом 2010 года на 3 миллиона гривен. Далі начальник управління повідомив, що для рішення багатьох завдань долучались позабюджетні кошти. Зокрема, в питаннях благоустрою міста та енергозбереження на об'єктах комунальної власності активно працював благодійний фонд Регіон 21 століття. А саме на реконструкцію стадіону Шахтар фонд надав 2,7 мільйона гривень, на зведення меморіального комплексу Привільський плацдарм півтора мільйони, на реконструкцію площі перемоги та благоустрою прилеглої території території більш як три з половиною мільйона гривень. Далі народні обранці перейшли до розгляду виконання міської програми профілактики злочинності у 2008-2010 роках та затвердили аналогічну програму на найближчі 5 років. Начальник відділу освіти Ігор Ганшин запропонував проект рішення щодо прийняття у комунальну власність територіальної громади Лисичанська, дитячих садочків Ромашка та Катруся від склозаводу заводу та Теремок, який знаходиться на балансі Лисичанської. Соды. Планируется прием в коммунальную собственность двух детских дошкольных учреждений завода пролетарии, Катруся и Ромашка. Поэтому необходимо узаконить прием вот этих двух детских дошкольных учреждений. Вопрос о приеме в коммунальную собственность детского дошкольного учреждения Теремок завода Соды значит, решение готовилось буквально вот на ходу. Депутатам не было предоставлены документы. Значит, было принято решение принять в коммунальную собственность. В апреле месяце это детское дошкольное учреждение. Все вы знаете, что финансирование не выделено на вопросы содержания до конца этого года календарного. Значит, обратились мы с официальным письмом отдела образования фонд 21 век попросили, чтобы они нам помогли и выделили до конца учебного года 600 тысяч гривен для существования этого детского дошкольного учреждения. Ответ мы получили. По Согласно бюджетного кодекса, мы абсолютно ничего не нарушаем. До конца 2011 года финансирование будет проводиться за счет средств завода «Пролетарий», а на 2012 год, согласно бюджетной росписи, мы будем уже закладывать на 2012 год. Содержание данных садиков. То, что касается садика и нашумевшей проблемы, которая возникла вокруг садика содового завода, буквально два дня назад мы комиссионно там присутствовали. Был руководитель Лисичанского содового завода Голунов Геннадий Иванович. Посмотрели мы садик. Садик достаточно хороший, теплый. Я считаю, что это преступно просто-напросто его не брать в коммунальную собственность. При этом мы определились то финансирование этого садика будет происходить за счет средств благотворительного фонда ⁇ Регион 21 век ⁇ То есть до конца текущего года мы опять-таки не нарушаем бюджетный кодекс. Есть обращение от отдела образования. Отдел образования получил ответ от благотворительного фонда ⁇ Регион 21 век ⁇ на то, что он берет под свой патронат финансирования данного садика и опять-таки при э, начале бюджетной росписи на 2012 год данный садик будет включен на финансирование из нашего городского бюджета. И впоследствии мы избежим того, что мы потеряем садик. Самое главное, что мы выполняем социальную с вами ответственность. У кого есть желание, я призываю депутатов городского корпуса, общественные организации, политические силы, представителей политических сил, для того, чтобы они совместно поучаствовали финансирование и содержание данного садика, чтобы мы его совместно с громадой не потеряли. Вот это и будет доказательство, как громада готова участвовать в финансировании таких социальных проблем, и чтобы наши дети ходили в садик и получали дошкольное образование. Вот, наверное, все-таки это будет объединяющий фактор всех политических сил, общественных организаций, решения данной проблемы. Вот. Есть такое предложение. Прошу депутатов поддержать. И я думаю, что у нас, по крайней мере, сложились, вы заметили и по отчетам, что благотворительный фонд 21 век делает лепту в развитии города Лещанского, социально-экономического развития. Ну и, наверное, все-таки мы должны нести ту ответственность перед нашими детьми. Дети – наше будущее, так что движемся только вперед. Благотворительный, благотворительный фонд готов, готов финансировать данный садик, и поэтому я благодарен тем людям, которые взяли на себя такую большую ответственность. Спасибо большое. Як бачимо слова міського голови не розходяться зі справами. Обіцяв, що не кине дошкільні заклади на призволяще, так і є, і долучає до співпраці з міською владою, громадські організації та фонди. Депутати розглянули та затвердили комплексну програму розвитку системи охорони здоров'я Лисичанська та уточнення показників міського бюджету на поточний рік. Питання водозабезпечення нашого міста окремий рядок кошторису. Тут знову слово взяв міський голова. Порядка 1 миллиона мы предусматриваем на то, что деньги пошли на финансирование, финансирование по дорогам. 1 один миллион, один миллион на, идет у нас на крышу. Это, я считаю, нужно, потому что практически все наши жители наших районов обращаются с этой проблемой. Крыши текут, и я считаю, что нужно. Потом дополнительно мы выделяем средства на приобретение. Труб 2 миллиона гривен по 2020 году годозатвору, для того, чтобы мы могли более-менее спокойно подходить к ремонтным, ремонтным работам и выполнению той программы, которую мы с вами утверждали на предыдущих э, сессиях. Потому что вы знаете, проблема у нас с водой есть по центральной части города, но вот уже Помимо этого мы уже опять-таки работаем и э, будем изыскивать средства вне бюджетные, то есть будем привлекать и патриотов, как говорится, города, и людей, которые готовы поучаствовать в данной программе, опять-таки, скорее всего, что будет финансироваться из благотворительного фонда 21 рублей Посматривается сумма порядка до 10 миллионов, приобретение еще трубы, то есть замена водовода по сотки. это даст возможность нам более-менее нормально Насуществляють подачу води вроде щас на водружській приводі. І порядка 1 мільйона 200 – це фінансування наших автомобільних дорог. Породили щасливо на водружській приводі. Депутати знов повернулись до земельного питання, а точніше, до територіальних меж Лисичанська. Про стан справ на тепер міську раду проінформували секретар міської ради та міський голова. Пару лет назад мы сделали карту города, в том числе электронную, которая соответствовала бы современным требованиям и позволила бы осуществлять перспективный рост города Лещанска за тех пределы границ, которых мы зажаты. Потому что у нас идет черта, черта и границы города пересекаются с границами Попаснянского района, причем очень хаотичном направлении. К сожалению, по закону все смежники должны подписывать, так сказать, выполненную картографическую работу. Это как вот мы приватизируем земельные участки, и соседи обязательно подписывают, э, согласовывают границы участка. Все поселковые советы, окружающие нас по постоянному района, отказались выполнить эту работу. То есть у нас это все зависло. Поэтому есть предложение подготовить обращение к депутатам Малорязанцевской, Волчьяровской, Постукового совета и чтобы они дали согласие на согласование границ и на включение в территорию нашего города, территорию их поселковых советов, которые позволят в дальнейшем вывести на более высокий уровень социальную защиту как поселков, жителей поселка, так и города. Вы знаете, мы поднимали с вами несколько раз данные вопросы. Есть у нас предприятия такие, как желатиновый завод. Потом шахты наши, предприятия Лисичанского угля. Да, помимо этого Приволье, Привольнянский завод. Помимо этого у нас есть нефтеперерабатывающий завод Линик, вот, который сегодня входит территориально как бы в единицы Попаснянского района. Все налогообложение получается идет туда. Вот на эти поселковые советы по экологии опять деньги идут э, прямыми платежами на поселковые советы. А мы, по крайней мере, за счет того, чтобы данный вопрос рассмотрели на сессиях, Малорязанцевская, Белогоровская, Волчияровская поселковых советов. Дальше мы выходим на Попаснянский райсовет, чтобы они точно так же с нашим участием рассмотрели данный вопрос на своих сессиях с выходом на облсовет и в дальнейшем потом уже по делегированным полномочиям на Верховную Раду. Для того, чтобы мы хотя бы могли уже изменить частично территорию э, города Лисчанска и на И помимо этого уже мы провели ряд встреч с Северодонецким головой, Рубежанским головой, Кременской голова присутствовал и председатель администрации. и приглашали мы первого зама администрации по решению этого вопроса, потому что даже те же самые попаснянские райдержадминистрации не получают никакого финансирования от тех предприятий за оплату налога на землю, они непосредственно получают на поселковый совет. А если у нас будет опять-таки в наших границах наши полномочия, то я думаю предприятиям таким как ТНК они за счет того, что уменьшат свой э, налог на прибыль, который уплачивается в государственный бюджет, будут уплачивать деньги порядка где-то до 27 миллионов гривен в бюджет города Лисичанска. Помимо этого будет рассматриваться вопрос софинансирования этих поселковых советов, потому что там идет где-то на уровне э, 3 миллионов сегодня это земельный налог и где-то на уровне 5 миллионов это экологический э, налог а цифры, естественно, существенны. И помимо этого мы бы могли тогда подписать, что не запрещено сегодня бюджетным кодексом соглашение с Попаснянской райдерш администрации, чтобы тоже частично выделять деньги на социально-экономическое развитие их Территориальные единицы и громады в том числе. Вот. Это по поводу этого как раз и есть данное обращение. Работа действительно она уже сделана. Если есть желание у депутатов, могут ознакомиться с картами, опять-таки принять решение совместно, не только органам исполнительной власти, подключить опять-таки общественные организации, которые желают в этом деле поучаствовать, и определить. Тут несколько вариантов границ города, и определить самый э, такой. Я вважаю благоприятный для города Лішаска на и приволі варіант. На цьому порядок денний було вичерпано. Сесія міської ради свою роботу завершила.